еще раз рисовать из головы. Есть два полярных мнения по этому поводу. Первое. Рисовать, писать, создавать картину из головы без натуры – это то, к чему надо стремиться. Это и есть показатель мастерства, уровень настоящего художника. И второе. Нарисовать что-то вразумительное, по-настоящему сложное, из головы нереально, без натуры или другого референса. Понятно, что в обоих случаях речь идет о реалистическом, убедительном изображении, где степень стилизации, упрощения небольшая. Но странно было бы настаивать на работе с натурой, если на выходе мы планируем получить нечто формально декоративное, очень обобщенное. Орнаменты мухи – это его выдуманный декоративный мир, возможно, с подсмотренными в природе и переработанными деталями, но натурщиц-то он выдумывать не собирался. Про чистую абстракцию я уж не говорю. Черный квадрат Малевича с натуры, да, нет, он, конечно, мог быть навеян зрительными впечатлениями, но иногда абстракция – это именно вынужденная мера показать образ, передать эмоции, не имея возможности работать с натурой, без полноценных данных. Зато, как минимум, не соврешь. Да, Герника, Пикассо – историческая картина, в основе которой лежит конкретное событие – бомбардировка испанского города, созданная на основе обрывочной информации из газет. Полотно более 27 квадратных метров было создано менее чем за месяц. И сравните, французская компания 1814 года «Мейсанье». Сотни набросков, работы в библиотеках, копирование гравюр с портретами персонажей, лепка восковых моделей, этюды лошадей, в ряде случаев покупка этих лошадей, которых потом не кормили, чтобы придать им вид животных, утомленных походом. Чтобы убедительно писать лошадь в движении, Мейсанье построил небольшую железную дорогу возле дома. Мундиры, специально пошитые мундиры, которые вынашивали слуги Мейсанье, чтобы они выгорели на солнце, а сам художник, дождавшись нужной погоды, перевоплотился в натурщика и Наполеона. Писал, глядя в зеркало, сидя в арендованном седле на морозе, расположив жаровню у ног, которые стыли в стременах. А остальное, конечно, из головы. Если рассматривать реалистическую живопись все-таки как исследование, натура – это логичное и обязательное условие для работы. Раб натуры – это про другое, это про отсутствие художественного отбора, это про то, что на последней стадии письма стоит пройтись еще раз по тем самым формальным аспектам, композиционным признакам, проверить наличие тех самых маркеров грамотно исполненного художественного произведения. И вот тут натура уже зачастую не нужна, может даже вредна. Включается мозг, а не глаз. Мы оцениваем наши действия уже не по принципу «похоже, не похоже», а «делаю ли я все, чтобы это стало картиной?». А кто-то держит эти формальные аспекты в голове с первого мазка, положенного на холст. Да, можно идеально поставить натюрморт, а не думать с карандашом в руках. Кто-то вообще пишет 10 этюдов, а потом работает на формате, используя их как референс. Дейнеко делал с натуры так называемые снайперские наброски, которые могли стать основой, достаточным вспомогательным материалом для станковой картины. А вот Локтионов писал персонажей с натуры прямо на большой холст. И Куинджи работал над картиной аккуратно, не спеша, может даже уже в мастерской, но ориентируясь на свои такие мгновенные, натурные, пленерные выкраски по краю холста. Эти подсказки – этюд, уместившийся на полях и сейчас там, скрытый рамой.
Ну а кто-то вообще использует полноценный эскиз, созданный в диджитал-формате. У кого какой творческий метод. Вот Иван Лубенников, который работал и в технике станковой масляной живописи, говорил, что работает из головы, что с натуры он рисовал в процессе обучения, и это уже неинтересно, хотя важное добавление, работая с натуры, он всему и научился. Тут кто какое образование где получал. Суриковский институт, монументальное отделение – это не то же самое, что институт имени Репина. Да? А с другой стороны, Лубенников все-таки был преподавателем, поэтому не мог сказать, что натура не важна или не нужна. То есть, если картина и была для него исследованием, то уже в этот период, в преклонном возрасте, скажем так, его, Ивана Леонидовича, увлекало исследование другого рода. Сочетание цветов – чисто декоративная задача, не попытка попасть в цвет и тон, не попытка найти сочетание, выработать смешение, настроить свою уникальную палитру на основе натуры. Все уже в какой-то степени было найдено. Его интересовала пластика линий, контуров, которые и были для него отправными точками красивой картины. Он рисовал воздух по-своему, а не стремился зафиксировать его частные проявления, выискивать тонкости здесь и сейчас. Возможно, в таком случае натура и не нужна. Просто, повторюсь, нужно определиться, какую картину мы хотим получить в итоге. Сложность изображения, степень владения материалом тоже имеют значение. Нарисовать из головы рандомный кувшин или бутыль проще, чем разобранный автомобильный мотор. Но если художник подрабатывает в автомастерской, задача не кажется такой уж неподъемной. Ну а как же Ким Чен Ги, который устраивал показательные рисование больших композиций перед камерой или публикой? Во-первых, это не живопись. То, что решается в рисунке, лишь малая часть того, что требуется в полноценной картине. А во-вторых, это тот самый случай вовлеченности, владения материалом. В основе таких композиций лежат глубокие знания каждого предмета, объекта, персонажа, мышцы, сустава. Они все когда-то были нарисованы с натуры, прошли отбор, были не раз повторены. Исследование объекта было завершено. Это как повторить свою же работу. Более уверенно, чисто, без помарок, на большем формате. Или повторить, не глядя на оригинал, копию картины старого мастера, которую делал уже не один раз. Такое можно написать по памяти, но не из головы. Это не одно и то же. И даже в этом случае без визуальных подсказок это будет лишь подобие. А Ким Чен Ги, к таким показательным выступлениям нужно относиться с должным скептицизмом. Нужно понимать, что это тщательно подготовленный и отрепетированный фокус. Иначе это не было бы так увлекательно. Наивно полагать, что на ваших глазах рождается уникальное изображение с деталями, которые только что пришли в голову художнику. И если кто-то нашепчет ему прямо сейчас: а вот здесь нарисуй дикобраза на игуане в мотоциклетном шлеме, который сидит на плече лысого толстяка в кимоно, у которого в руках астролябия. Он тут же это изобразит. Да, изобразит, но только на втором выступлении. И это будет тщательно подготовленный экспромт. Наша задача не разоблачить кого-то, а не путать тех, кто пытается найти место этим демонстрациям в собственном обучении рисунку, живописи. Потому что неверное представление о рисовании из головы породило либо тех, кто побросал кисти, говоря: без натуры у меня так никогда не получится, либо тех, кто возомнил себя
матерым профессионалом, самонадеянно оправдывая корявость, приблизительность, примитив, достижением высшего пилотажа, а именно рисование из головы, без натуры, без референса. Повторюсь, кто к какому результату стремится, конечно. Можно ли заменить исследование фантазией? В каких-то случаях это, наверное, возможно, но зачастую ценность такого результата все же преувеличена. Да, рисование из головы можно рассматривать как результат рисования с натуры, но это уже не исследование, это рисование результата исследования, это выводы, повторение пройденного. А декламация вывода зачастую уже не тянет на сиюминутное, искреннее, воодушевленное открытие, восторг от натуры. Да, для фиксации и передачи этого самого восторга художник часто идет на уловки и сознательное искажение того, что видит здесь и сейчас, идет на преувеличение натурных наблюдений, что, на мой взгляд, тоже не всегда оправдано. Можно даже сказать, что он преподносит результаты опыта так однобоко, чтобы воодушевить публику. Но даже это не то же самое, что придумать весь эксперимент и выдать результат от фонаря.